Решила немного обновить фототехнику. Я пользовался вот этим фотоаппаратом для записи как видео, так и для фотографирования Canon EOS 6D. Фотоаппарат очень хороший, он устраивал меня по многим параметрам и пользовался им года 2 или 3, наверное. Но у него были и существенные недостатки для видеозаписи. Главное, что меня не устраивало, это автофокус. Автофокус здесь очень нехороший. Он, во-первых, медленный, а во-вторых, самое главное, он трещит. То есть, когда в автоматическом режиме камера фокусируется, раздается такой треск. Та-та-та-та-та-та, и все это записывается на камеру. Все это приходится потом вырезать, очень неудобно. Поэтому я всегда снимал в ручном фокусе. Каждый раз приходилось настраивать резкость. Иногда это не получалось, кадры были испорчены, много приходилось переснимать. Это вот основной недостаток этого фотоаппарата. Но плюс он, конечно, достаточно тяжелый, такой массивный. Почитал я обзоры в YouTube, там было очень много обзоров, и все сходились во мнении, что лучшая камера на 16 год, на конец 16 года, это Sony Alpha 6300. Я пошел в магазин, и оказалось, что есть уже Sony Alpha 6500. Не 6300, а 6500. Но чтобы иметь определенный запас, я решил сразу купить вот эту камеру. Это, в отличие от Canon, это беззеркальная камера. Беззеркальная камера, но здесь уже применена новая технология. И в одном обзоре я даже прочитал, что с появлением этой технологии зеркалки уже уходят в прошлое. Что мне привлекло в этой камере? Во-первых, камера позволяет снимать видео 4К, поэтому теперь все свои видео я буду снимать в 4К. То есть, может быть, это даже слишком высокое качество, но всегда лучше иметь определенный запас. Файлы, конечно, получаются очень большие, грузить их долго, но интернет у меня дома хороший, 100 мегабит в секунду, поэтому это не проблема. Второе, у этой камеры очень хороший автофокус. Во-первых, он быстрый, там, по-моему, 0,05 секунды. И, во-вторых, он бесшумный. То есть я уже пробовал, снимал, фокусируется быстро и шума абсолютно никакого. Фокусировка происходит у нее по 400 там с чем-то, 450 что ли точек, поэтому никаких проблем с фокусировкой не возникает. У меня нет времени ставить свет в мастерской, поэтому мне нужна выбирать параметры различные, поэтому мне нужна была камера, которая снимает хорошо в автоматическом режиме. Шла камера со штатным объективом, это маленький объектив 16-50. Диафрагма у него меняющаяся от 3,5 до 5,6. Но объектив очень простенький. Его основное преимущество, что он маленький. И очень хорошо его использовать в поездках. А для мастерской, конечно, должен использоваться более качественный объектив. Это объектив специально разработан компанией Sony для видеосъемки. Объектив 18-105, и у него постоянно диафрагма 4. Снимает он очень хорошо, я уже попробовал. Поэтому вот это основные причины, по которым я решил выбрать эту камеру, остановиться. Да, но у нее еще 5-осевая стабилизация, то есть он и так, и так, и так. То есть он очень хороший стабилизатор, что достаточно важно в мастерской, хотя я снимаю со штатива, но все равно может трястись, если поставил на стол там, или еще куда-то. Я не очень разбираюсь в разных
характеристика, качество матрицы. Матрица 20-мегапиксельная, то есть это более чем достаточно. Но там все эти тонкие мелкие показатели, в этом я не очень разбираюсь. То есть мне нужна хорошая, надежная, удобная камера, способная снимать в автоматическом режиме без дополнительных специальных настроек при любом освещении. Поэтому я вот остановился на этой камере. Но по поводу веса можно, в принципе, даже взвесить, сравнить вот эти камеры. Получается, Canon весит почти 1,5 килограмма, а Sony весит 990 грамм. Вот тут уже у меня прикреплен для штатива. Ну, по сути дела, 900 грамм. Вот такое у меня приобретение, о котором я хотел вам сказать. Одно из неудобств у этой камеры, то что она заряжается через порт, тот же аккумулятор, который есть. Поэтому зарядное устройство дополнительно пришлось покупать. То есть я купил дополнительно зарядное устройство, купил аккумулятор. Все это, конечно, не очень дешево, но для того, чтобы облегчить себе работу и получить качественные результаты, пошел я на этот шаг. Canon я продолжу использовать. Буду использовать его для фотографии, для подготовки стоп-моушен, потому что у меня накоплено много объективов. В частности, я показывал уже мануальный объектив. Хорошие объективы с фиксированным фокусным расстоянием на 50 и на 100 миллиметров, поэтому эта камера также постоянно будет в работе и, думаю, прослужит еще долго, потому что никаких проблем с ней нет. Камера очень хорошая.